Отдохнули где-то минут 50 на обочине. Полежали. Мне даже удалось подремать минут 20-30. Стало намного легче. Сейчас мы в принципе уверены, что дойдем до воды в Припяти. У нас вариантов в принципе нету. В такое время по этой дороге почти никто не ездит. Не знаю, видно вам щось чи ні. Ми прийшли на водокачку. По суті, це велетенська будівля із насосами, які, звісно, вже не працюють. І тут постійно збирається вода. І воно, по суті, працює як колодязь. Треба обережно, тихенько набирати воду, щоб не підняти мул, і знезаразити її, і пити. Тримай. Аптечка нас реально спасла. С помощью активированного угля перекиси водорода мы сейчас очищаем воду из насосной станции в городе Припять. Как мы добирались до Припяти, мы не записывали, потому что это было на грани выживания. Было очень сложно. Но теперь мы в Припяти и фильтруем воду. Мы только что выпили где-то литр воды на двоих. Нам не хватило абсолютно. Сейчас фильтруем дальше, пока не напьемся. Знову 11 годин дня. Тобто самоспека. Мы проснулись на 6-м, по-моему, да? Этаже многоэтажки в Припяти. Сейчас мы будем фильтровать воду дальше, кушать. Погуляти Прип'яттю і піти нахрін звідси, доки ми живі взагалі. Бо, блядь, якщо так буде продовжуватися, скільки днів ми витримаємо, чувак? Ночью мы нашли отличный дом недалеко от водокачки. Забрались на этаж повыше, замерили радиационный фон и отключились. Ми на так званій водокачці. Тут всі сталкери набирають воду. Вода прозора, чиста, видно аж самісіньке дно. Але все одно її треба очистити. Ефір обвалився, до речі. Дуже. На що ми будемо їхати в Чорнобиль наступного разу? Адже так після цієї подорожі треба буде пересадити половину органів. Ми ще не пообідали. І це залишки. Всі залишки ти складаєш знову в пакетик і загортаєш скотчем. Ніякий жир, нічого звідти не вийде. І ти його спокійно донесеш назад. Я не розумію тих людей, які зможуть винести назад залишки сміття. Прип'ять – це покинуте місце, так, але це не привід тут срати. Весь кайф этого места в том, что природа взяла свое и полностью поглотила огромный город. Если вы мусорите здесь, весь интерес этого места теряется. То никакого смысла в нем вообще нету. Нам не терпелось забраться повыше, осмотреться вокруг и увидеть то, ради чего мы сюда шли. Крыша выдает 50 микрорентген. Ну, на грани дозволенного.
моментом мы на свой страх и риск нырнули вглубь города. Ми йдемо колись жвавою вулицею, а зараз це просто лісова стежка. Просто посмотрите на улицы когда-то города. Сейчас это превратилось в огромный лес. И лишь изредка встречаются какие-то остатки строений. По городу полно подобных ловушек. Стадион «Авангард». Его должны были открыть 1 мая 1986 года. Но не судьба. 5 днями ранее взрывается 4-й энергоблок. Реально, представь себе, тут когда-то сидели люди и смотрели за спортивными соревнованиями. Ну, тут, конечно, как на ладони. Надо тут не задерживаться. Собака желтая. Сьогодні на концерт, очевидно, білети купили лише ми. Прикинь, какая шикарная локация для проведения каких-то фестивалей. Реально, что самое интересное, сидушки целые, из дерева. Сколько лет прошло, они целые до сих пор. Угу. Скільки їм чорнобильські ягоди, а саме шовковицю, думаю, що їм надає такого солодкого, приємного смаку. Вони дійсно найсмачніші. А потім я думаю, стоп, я ж в Чорнобилі, а саме в Прип'яті. Тут поряд взірвався ядерний реактор. Мабуть, це радіація. Дивовижний смак. Перемещаться средь бела дня по Припяти не самая разумная идея. В такое время полиция и туристические группы здесь не редкость. В идеале гулять по Припяти нужно рано утром. У нас же не было времени ждать утра, поэтому мы были вынуждены прислушиваться к каждому шороху. Я думаю, ми найбільш охуєвіші зі сталкерів. А що це в нас тут таке? А це тут два ю**тих сталкера. Гуляють посеред білого дня Чорнобилем. Самое знаменитое место Припять – колесо обозрения. Его тоже не успели запустить в эксплуатацию.
Дом культуры «Энергетик» – одно из культовых мест Припяти. Почитатели игры Stalker точно его знают. После Чернобыльской катастрофы «Энергетик» использовался ликвидаторами и сотрудниками АЭС в качестве технического помещения. В 2000 году окончательно заброшен. Средь бела дня шли на ДК «Энергетик». Он просматривается со всей Припяти. Если нас реально не спалят, это просто какое-то чудо. С ДК «Энергетик» открывается замечательный вид на город. Мы довольно быстро нашли очередную интересную локацию и направились туда. В Припяти целых 7 16-этажек. Мы же выбрали одну из самых интересных, в центре города. Еще и из тех двух, которые с гербом на крыше. Еще мы підкоримо 16-й поверх. Мы сюда уже забрались, у нас выхода нету. Город расположен на берегу реки Припять, в 3 километрах от Чернобыльской АЭС, неподалеку от границы с Белоруссией. Расстояние до Киева 111 километров. Припять – самый крупный населенный пункт на территории Чернобыльской зоны отчуждения. До аварии на Чернобыльской АЭС в городе проживало 47 500 человек. Сидим на сталкерском диване, на крыше 16-этажки, да? И представляем, какой путь нам грядет этой ночью. Нам надо дойти до дуги. Другого варианта у нас нету. Да и воду фильтровать уже особо нечем. Но радует, что полпути мы точно прошли. Обратно еще как минимум столько же. Ненадежная конструкция, конечно. На 16-этажке фонит руброид. Очень даже. Ну, это и не удивительно, потому что суто визуально до 4-го энергоблока здесь рукой подать. Переизбыток радиации в организме все-таки сказывался. С крышей мы не прогадали. Вид бесподобный. Красивее заката, чем здесь, я еще не видел. Но нас ждал сложный путь на дугу.
Но тогда мы еще даже не догадывались, насколько он будет сложным и насколько он будет опасным. Подписывайся на канал и ставь лайк. Новая серия уже скоро.